Сделала себе кроватку. Теперь все эту кроватку хотят. И Мика хочет кроватку. И этот уже устроился. И эти ж, конечно, тоже все хотят. Особенно вот этот вот пес, который вот здесь вот в кресле, відпочиває. Ідеальне кресло Сьюзка, правда, Олег? Якраз для тебе. Як не вийдеш, так він тут сидить. Всі тваринки тут. Це такого ж.